Жінки, Миколайсь біжить до нас, прикрашаємо ялинки, настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, Вогники яскраво сяють. В кожний день, святий, святий, Миколай, Ти до нас прийди, прийди, святий, святий, Миколай Шок кочок и себя там и привет Святый святый мы Кола Ты до нас при ты приди Святый святый мы Кола Святый Миколай Подарок принеси Святый, святый Миколай Ты до нас приди народу Украины, я хочу пожелать, чтобы все верили в чудо, все развивали свой талант и всегда стремились к высшему, никогда не останавливались на месте. Днадцатого Николая! Детям Украины желаю всех наилучших благ. С днем святого Николая! Детям школы я желаю в этот день, чтобы все хорошо учились, чтобы все было у них хорошо, а всем людям Украины желаю больше денег, здоровья и счастья. С праздником! Хочу поздравить всех с Днем Святого Николая, хочу пожелать им всего самого наилучшего, чтобы почаще к вам приходил этот Святой Николай, чтобы он был чаще раз в году. Всех-всех с всех Святого Николая! День Святого Николая учителям нашей школы я хочу пожелать, чтобы ученики всегда занимали первые места в разных конкурсах и были лидерами по всему городу и областям. Знаешь ли ты, какой сегодня праздник? День Святого Николая. А он тебе нравится? Да. Он приносит детям подарки. И, и раньше, когда он был богатый, он всем бедным дарил подарки. На День Святого Николая. А ты веришь в него? Да. А к тебе сегодня приходил Святой Николай? Да. А что он подарил? Мне, мне он подарил, ну, типа, такого набуха А тебе? На благо с вами. А ты знаешь, какой сегодня праздник? Я А тебе нравится этот праздник? Да. А почему? Потому что там дают подарки. А к тебе сегодня приходил Святой Николай. Да. А ты уже написала письмо дедушке Морозу? Да. А, а что нужно делать для того, чтобы дедушка выполнил твое желание? Хорошо себя вести. А еще? Слушаться. А что ты хочешь пожелать всем деткам в следующем году, наступающем? Наступающим Новым Годом. Катя, а ты написала письмо Дедушке Морозу? Да. А что, ты, что нужно делать, чтобы он выполнил твое желание? Нужно целый год вести себя хорошо и помогать маме, родителям. И делать все, чтобы тебе чтобы Дедушка Мороз видел, что ты стараешься. В День Святого Николая мы желаем счастья, здоровья, любви. Чтобы у вас в доме всегда царило добро и благополучие. Чтобы вы получали только хорошие подарки и оценки. С Днем Святого Николая! Ко мне приходил Святой Николай, и он мне принес бурлящую лаву. Ко мне приходил Святой Николай, и он мне принес разукрашку самую красивую, которую я никогда еще не видела. Мне, ко мне сегодня приходил Святой Николай, и он мне принес русское лото и брошку. Ко мне сегодня приходил Святой Николай, и принес мне самые лучшие пазлы. Днем Святого Николая! А ты знаешь, какой сегодня праздник? Да. Какой? Святой... Святой... Святого Николая. А к тебе сегодня приходил Святой Николай? Нет. Ну, он придет еще к тебе обязательно. А к кому приходил Святой Николай? Нет. Вау! Нет. Что он тебе принес? Мне колечко и шахматы. Класс! А тебе что принес Святой Николай? Он принес мне конфеты, один киви и два мандарина. А тебе? Ну, Шоколадку. Шоколадку. А мне Святой Николай принес конфет, вот такую пачку. Вау, класс! Э, скажите, пожалуйста, а что вы пожелаете в День Святого Николая всем деткам? Ну, Добро. Добро. Что вы пожелаете Добро. всем деткам в День Счастья Святого Счастья и добра, чтобы он не болел. И хорошо. Здоровья. Что еще пожелаете в День Святого Николая? Здоровья. Я хочу, чтобы все дети слушались хорошие вы и никогда никого били и, и дружили вместе. Я хочу пожелать маме и папе, что они были всегда здоровые и красивые. Я пожелала, чтобы они были здоровы и сильные. И... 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 Я также пожелала, сон... <святые> <святые> чтобы она была здоровая, нормальная и красивая. <святые> Ой, ребятки, вы знаете, какой сегодня праздник? Вроде да, да. Да, так все-таки какой? Ну, День, вроде... Святого а, День Святого Николая. День Святого Николая. К вам Николай приходил. Да. Нет. Но... Я думаю, что к вам Марк еще придет. Да, Скажите, думаю, да. э, что бы вы пожелали в День Святого Николая вот, всем ученикам нашей школы? Верить в чудо. Конечно же, счастья и здоровья. Всегда вот надо желать счастья и здоровья. А родителям побольше терпения всегда радовать своих детей. Верить в сказку и в чудо. Так, а всему народу Украины? Мира. Счастья, здоровья. Мирного неба над головой. Да. Спасибо вам большое. Ну и вам удачи. Всего доброго. Спасибо. Спасибо. До свидания. Вы знаете, какой сегодня праздник? Да. Какой же? День Святого Николая. Ха, а вы верите в Святого Николая? Как <святый> посмотреть. Угу. К вам сегодня приходил Святой Николай, девчонки? Да. Что он вам принес? Много вкусных, приятных сюрпризов. Супер просто. И к вам, наверняка, приходил? Конечно, конечно. приходил. Скажите, а что вы пожелали бы в День Святого Николая вот, всем людям нашей страны, Украины? Ну, конечно, в первую очередь мы бы пожелали здоровья, благополучия и счастья. Угу. Сказок и какого-нибудь новогоднего чуда. Спасибо. Девчонки, скажите, что вы пожелали бы нашим учителям нашей школы третьей? Нашим учителям терпения, хороших учеников, здоровья, счастья, okay. отличной работы и чтобы исполняли желания также, же, как и у детей. А своему любимому классному руководителю что бы вы пожелали? Ну, терпения. Да, безусловно, да. терпения и, конечно же, здоровья, счастья. Приятных Да. Ну, well, well, спасибо. Сегодня... Спасибо. Скажите, парни, а вы верите в Дедушку Морозу? Конечно. Это, это замечательно. Здравствуйте. Сегодня такой замечательный праздник. Я хочу поздравить вас всех без исключения. От самоуправления школы я как президент хочу вам пожелать добра и улыбок. Всем здоровья, побольше позитива, добра, простого человеческого счастья под мирным небом нашей страны, Украины. Let's raise the